Сьогодні в нас в гостях головний фахівець з енергоменеджменту міста Ігор Михайлович Галочка. А поговоримо ми сьогодні про дні енергії, які проводяться в місті. Отже, перше запитання до вас, Ігоре Михайлович, що являють собою ці дні і мета їх проведення? Добрий день, уважаємо зрителі. Дійсно, на виконання розпорядження прем'єр-міністра України в Україні в октябрі місяці проводиться тиждень енергоефективності. Ціль даного проєкту. Еще раз обострить внимание человечества, а именно жителей Украины, к проблемам энергоэффективности. То есть вклад каждого личного в проблему энергоэффективности и способы решения проблем, уменьшение использования энергетических ресурсов и влияние положительное за счет этого на окружающую среду. Хотел бы отметить, что... Данный вопрос именно распоряжением не только заканчивается. Дело в том, что у нас в городе в декабре месяце по плану городского развития тоже будут проводиться Дни энергии. Еще раз повторю, в декабре данного года. Хотел бы также отметить, что в сентябре 2013 года, а именно 22 сентября, проводился День так сказать, пешеходов. А именно это было тоже на одну из составляющих. энергоэффективности направлено на уменьшение использования Автомобили. То есть подразумеваю, что каждый житель Земли должен на какое-то время, в этот день, а желательно на весь день, отказаться от использования автомобиля, дабы внести положительный вклад в развитие нашего человечества, а именно уменьшение выбросов парниковых газов. А скажите, насколько это поширенное явление в мире, в Европе, адже мы, возможно, запозичили этот опыт с Европы? Да, действительно, скажем, развитие в Украине вопросов энергоэффективности действительно напрямую связано с этим вопросом в Европе, путем развития в Европе. То есть мы действительно повторяем тот путь, который прошла Европа, и несмотря на то, что Европа достигла многих положительных результатов в этом плане, она все равно на данный момент проводят эти мероприятия не только у себя, а еще в тех странах, которые пошли по пути ее развития. Вот, например, летом э, тоже проводились в Киеве дни энергии, и вот привозили многие послы, участвовали в этих проведениях Дней энергии, то есть на Крещатике, там, э, в парке, возле Крещатика, выставлялись различные экспонаты, которые люди могут собственными руками сделать. Причем экспонаты были действующие. Например, Использование солнца было с помощью параболических линз сделано, то есть направляли, не использовали огонь, который тоже при сжигании выбрасывает СО2, то есть один из составляющих парниковых газов, а направляли на тот же котелок и готовили, ну, сфокусировали луч энергии, он нагревал котелок, он передавал энергию воде, и таким образом готовили там пищу. То есть это было все показано, и люди на наяву могли эту пищу попробовать, что действительно нормально приготовлено, причем не затрачивалось ни одной калории Із копаючих істочників. Ну, якщо ми про, заговорили про Європу, то, мабуть, буде доречно згадати угоду мерів. Що в цьому плані робиться в нашому місті, і який план дій є, і як він виконується. Угу. Ну, дійсно, одної з составляючих європейського путі розвитку это є добровольне підписання соглашення мерів. Это есть определенный текст документа, который был разработан в Европе. И более 4000 городов, мэров городов Европы, его уже подписали. Еще раз повторюсь, это добровольно. То есть нет никакого, скажем, указания, насколько, за какой период сократить. Есть просто очерченные рамки, что это как бы соглашение действует до 2020 года. Возможно, оно потом будет пересмотрено. ну и оно действует с начала 90-х годов. Соответственно, кто раньше, так сказать, его подписал, тому легче достичь тех результатов, которые, опять же, добровольные, но позиционируются они так, что 2, 3 по 20, а именно на 20% сократить выбросы СО2, то есть углекислого газа в атмосферу, на 20% достичь баланса использования возобновляемых источников энергии на территории, скажем, места, в данном случае города или там кто подписался, это районы, то района. И на 20% уменьшить использование традиционных источников энергии. Мы тоже как бы подписали данный пакет в 2011 году. И с того года делаем каждый день какие-то мини-шаги для того, чтобы реализовать те взятые обязательства, которые взял на себя город. І нас ну, нам складно, прощається. тому що наше місто промислове і дуже потужне і промислове, і нам зусиль дуже багато прийдеться виконати, щоб досягти такої мети, так? Дійсно, енергетика це фундамент розвитку цивілізації. І баланс нашого міста показує, що доля енергетичних ресурсів у споживанні розподіляється таким образом, що 85% балансу використовує всіх видів енергоресурсів. Дійсно, используют это промышленность. Около 10%, там 9,5%, используют жилищно-коммунальное хозяйство города. 5% транспорт используют город городе. И порядка 1% используют э, наши бюджетные учреждения города. Таким образом, действительно, скажем, роль промышленности в нашем энергозатратном городе действительно имеет большую силу. Вот мы буквально сегодня утром э, подвели итоги, Результат за 9 месяцев по программе энергоэффективности, по выполнению мероприятий нашими промышленными предприятиями, могу сказать следующее, что несмотря на то, что за 9 месяцев, если сравнивать с предыдущим годом, мы вложили в развитие энергоэффективности в городе меньше денег, но, а именно мы вложили почти половину денег, тех, которые было вложено в 2012 году, но результат мы получили позитивный. То есть мы практически достигли 98% того сэкономленного количества энергии, которое было в 2012 году. А он был, повторюсь, 2012 год для нас очень результативным. То есть мы об этом докладывали и Евросоюз, и здесь украинским властям, то как бы... Наш город выделили среди многих городов, и мы как бы являемся передовым в Украине по внедренным мероприятиям и по, количеству, по достигнутым результатам. А именно, за 9 месяцев, чего мы достигли в городе, сэкономлено природного газа практически на полтора миллиона метров кубических, электроэнергии на 60, практически 9 миллионов киловатт-часов, тепловой энергии практически на 14 тысяч геокалорий. Лидерами по-прежнему являются такие предприятия, как Севгок и Югок. Они не только сэкономили наибольшее количество энергии, но и у них произошел прирост вложения в энергоэффективность средств финансовых по сравнению с предыдущим аналогичным периодом 2012 года. А за рахунок каких заходов, может, наши телеглядачи не обознаны с этим вопросом, за рахунок каких до удается достигать таких результатов? Ну, прежде всего, я хотел бы выразить такое общее мировое понятие, что через отношение нации к энергоэффективности рассматривается ее уровень Цивилизованности. Успешное развитие страны, которого все мы хотим как патриоты нашей страны, зависит от трех важнейших решений проблем, а именно это производство энергии, сбалансированность экономики и выставленных критериев экологической нагрузки. Как я уже говорил, любое использование энергетических ресурсов ископаемых. Ведет к тому, что выбрасываются, хотим мы этого или не хотим, выбрасываются в атмосферу один из составляющих парниковых газов, это СО2, как я уже говорил, угарный газ. Для примера хотел бы сказать следующее, что, я сейчас к этому подведу, что на 70% отношения человека, его, так сказать, поведенческое настроение и роль, влияет на использование энергетических ресурсов как я уже в прошлой передаче приводил пример пример тоже электрочайника мы набираем воды мы можем его полностью налить и кипятить соответственно потратив больше энергии правильно потому что дольше будет нагреваться и, ну, ну, только то, -то, то, то, то мы это хотим сведомости, сведомости Да, любили. совершенно верно и, но это все взаимосвязано вот к примеру для выработки одного киловатт часа энергии на угольный на ТЭЦ э, выбросы ТЭЦ произведет причем не самая последняя, это хорошо развитая, так сказать, хорошо оснащенный ТЭЦ. Порядка 800, 800 грамм СО2 в атмосферу. Та же газовая, к примеру, котельная, э, произведет это порядка в два раза меньше, 400 грамм. 10 киловатт уже электроэнергии, это уже 1 метр кубический СО2 в атмосферу. Хотел бы обратить внимание, что э, мы все люди гомо все мы, так сказать, хотим хорошего нашим детям, внукам и так далее, у кого кто есть в дальнейшем. А выбросы СО2 за счет своей структуры и плотности, они в атмосфере держатся до 50 лет. То есть наше сейчас какое-то небрежное отношение к своему поведенческому типу ведет к тому, что наши еще дети будут эти последствия расхлебывать. То есть, еще раз хотел бы сказать, что от того, как мы относимся в быту, на производстве, используемым использованным ресурсам зависит не только наше будущее, а и будущее наших детей и внуков. Дело в том, что за порядка 2-3 поколения, развития последних 2-3 поколения, мы умудрились человечество сжечь более половины э, тех запасов, которые матушка природа нам скопила за миллиарды лет. По расчетам ученых, чистой воды на Земле осталось до 2025 года. Далее нам надо, что будет думать, то ли технологии какие-то новые придут на помощь, но в любом случае человечество, как вы понимаете, не погибнет, но будет что-то, будет думать, или вырастут затраты предприятий значительное которые эту воду добывают, опресняют, там, скажем, с тех же океанов и доставляют потребителю. Но наше, так сказать, поведение ведет к тому, что мы энергозатратны. К примеру, мы с той же пищей, одну килокалорию добываем из пищи для своего, так сказать, развития и жизнедеятельности – то мы при этом тратим от 6 до 10 калорий энергии для того, чтобы получить одну калорию. То есть мы, человечество как вид, очень энергозатратное. Поэтому я еще раз призываю, как и та же Европа, думать над тем, как мы в быту себя ведем и к чему это может привести. Ну и это одна из э, главных э, мета проведения э, дней э, энергии. Наветики, да, совершенно да? верно. В городе проводится много мероприятий, то есть ведется самое главное, это разъяснительная работа различными путями. Мы там ведем это через средства массовой информации, тот же Червоный Герник, наше коммунальное предприятие, через вашу передачу, через э, сайты наши официальные, это Криворужский ресурсный центр и сайт исполкома. То есть там, мы там размещаем те статьи на эту тематику. И повернемся до промышленности, до э, э, этого вопросу, за рахунок яких важелів удается скручивать э, выкиды и уменьшать энергозатратность виробництва. Ну, прежде всего, хотел бы отметить, что любое действие по уменьшению использования энергетических ресурсов без четко отлаженной схемы, без управленческих решений ведет его к брауновскому движению наподобие. На всех промышленных предприятиях, хотел бы отметить, у нас созданы отделы энергоменеджмента. То есть есть мои коллеги, которые следят за этим вопросом. Они не кроме общего баланса по предприятию смотрят, они еще сегментированно смотрят по каждому из видов, так сказать, производства. Все разбито на мелкие участки. Благодаря только лишь управленческим таким действиям, общемировая статистика уже может достичь 5% уменьшения использования энергетических ресурсов. Вообще Это протоколы всего... определенные, нормативные, так сказать, различные акты, предписания, сколько необходимо на тот или иной процесс потратить энергии. Ну и кроме того, как я уже говорил, предприятия вкладывают очень большие средства финансовые в новые технологии, в оптимизацию каких-то процессов. И за счет этих двух основных направлений удалось достичь тех результатов, о которых я говорил. Мало ну, того, еще. они достигаются уже на протяжении большое количество лет мы мониторим ситуацию в городе ежеквартально с 2006 года то есть у нас большой банданах и нам как бы легче было поэтому и написать тот же план дий который необходимо было по угоде морев сделать план ДИ стало энергетичного места до 2020 года где тоже определенные, например мероприятия записаны и выбрать год было нам легче потому что мы уже имели базу А це найголовніше. Моніторинг в нашій роботі найголовніше. Тобто ми только можемо правильно направити средства і более швидку отдачу, якщо ми видимо влияння тих і параметрів на использование в тих і енергетических ресурсах. Повертаємося до нашої головної теми нашої сьогоднішньої передачі до дні енергії. Які плануються заходи в місті проведення цього заходу? Тысячная эффективности у нас э, тревает, так сказать, до конца октября месяца. За это время, как я уже говорил, были опубликованы статьи в тех средствах информации, которые я перечислил. Кроме того, мы э, проводим улучшение э, той базы, которая мы проводим с помощью которой мы проводим мониторинг. То есть э, обучаем специалистов на местах, а именно э, ответственных в управлениях по различным сферам это культура, это у нас наука и освита, это у нас здравоохранение. Те, в свою очередь, с помощью нас проводят дальнейшее обучение уже ответственных в каждом бюджетном учреждении. То есть еще раз мы, грубо говоря, пытаемся достучаться, улучшаем систему мониторинга и получения результатов адекватности от конечного звена, то есть от тех людей, которые работают в каждом учреждении, которые там используют различные виды энергоресурсов, в том числе и воду, то есть природный ресурс, как я уже заметил, который, к сожалению, до 30, 2030 года по заключению Международного энергетического агентства выходит на первой роли, то есть он приобретает весомую роль, и получается, его уже будет как бы ставить на вес золота воду. В данный момент уже даже, как вы знаете, многие конфликты в Азии происходят именно на этой почве. вот даже тот же конфлікт израиль Ізраїль у них є обща голландські висоти, где єдісний істочник у них пресной води. І теж за що войны именно только за що проїзд. Потому що даному питает Ізраїль і Іорданію а данном там в случае, не получает этой води. А яка яка існує дорожня карта в цьому питанні? Ви бували за кордоном і знайомились з передовим досвідом. Який шаг уже, який шлях прошла Европа в этом направлении, и что нам еще, что в этом вопросе? Как я уже говорил, Европа нас отметила, наш город в том плане, что мы действительно хороших результатов достигли. Мы сделали многие управленческие, организационные мероприятия, которые не сделали многие города, не только области, а и Украины. И действительно, как передовому городу, как бы нас еще повезли в Европу, э, дабы показать опыт развития Европы, которая шагенно это сделала. Мы были удивлены приятно о том, что мы движемся в правильном направлении. То есть мы это не только наш город, а и Украина э, в плане разработки тех нормативных документов, которые есть. Единственное, конечно, пока хромает реализация всего этого, к сожалению, но не за пять дней все строится. Но что нас приятно удивило? Что люди скрупулезно относятся к каждому дарованному Богу ресурсу. В данном случае вот, хотел бы отметить э, использование того же мусора. Ну, там еще кроме этого, была правильно выстроена ценовая политика. То есть люди подвигли к тому, что им дешевле централизованно сдавать мусор и его сортировать, чем его просто вывести на полигоны. Э, получается таким образом... Сортированный мусор, та фракция, которая содержит нефть, это различные виды пластиков, резина, они все подвергаются сжиганию на заводе. То есть, получается, из этого мусора, в том числе, кстати, органическая фракция, пытается сжечь, которая сухая, которая не сухая, жидкая, ее утилизируют путем, как у нас на полигонах. И получается, с этого вырабатывается тепловая энергия и электрическая энергия. Там комбинированный цикл стоит, то есть так называемая как у нас когенерация. И за счет этого получается, у них нет, как у нас, отопительного периода, у них все время круглогодичная выработка тепловой энергии, только лишь тепловая энергия путем э, ну, физики абсорбция называется процесс. Э, зимой это непосредственно обогрев, воду нагревает, а летом Охлаживает. через абсорбцию да охлаждает воду. И централизованно по другим трубам поставляется в дома то есть, так называемое центральное кондиционирование. За счет этого, во-первых, а достигается низкая удельная стоимость геокалории и электрической энергии, но ну, относительно низкая, потому что у них расценки выше, чем у нас. И путем, вторым путем достигается, что нет выбросов метана. Как вы знаете, любая органика, когда она разлагается, природе она выбрасывает метан. Это, самое, это 21, в 21 раз больше, чем тоже СО2, коэффициент 21. И Третьим положительным моментом является то, что я же говорю, достигается того, что и путем того, что зажигается даже эти нефтесоставляющие, СО2 практически равняется нулю. Там очень стоят большие циклоны, на это вложено порядка на 1 киловатт мощности 400 евро достигает удельные затраты финансовые, дабы было чисто, так сказать, выбросы воздуха после данного сжигания. Дошло до того, что эти страны, как вот где мы были, Эстония и Швеция, закупают мусор в соседних странах, дабы получать им дешевле, потому что те страны А. Не знают, куда им деть, а те достигли, так сказать, своего развития того, что они могут спокойно это сжигать без нарушения экологии. Тобто у нас є до чого йти далі, і що запозичувати. Я хочу подякувати нашому співрозмовнику Ігорю Михайловичу за цікаву і змістовну розмову. До побачення.